Елена. В общении все нуждаются в общении с окружающими. На самом деле все нуждаются. Все одинаково нуждаются. Почему? Потому что мы части целого. Часть не существует вне целого. Поэтому, если, грубо говоря, это следствие болезненного состояния, да, вот то, что человек переживает, там, в звуке, в травмированном, в зрении, в анальности, что все достали, или все неинтересны, или как я от всех устала, или что меня никто не понимает, или что на меня давит внешний мир, что мне не найти себя в нем. Это на самом деле все следствие травмированности. Это не норма. Природная норма такая, что все хотят быть частью целого. Целое важно, да? Не сидеть у себя отдельно в квартире, мне никто не нужен, мне самой с собой интересно. А именно взаимодействовать, коммуницировать, каждый на своей, на своей волне, по общности интересов там, и так далее и тому подобное. Тем более мы сегодня все люди шестивекторные, да? У нас есть все свойства, интровертные, экстравертные. Такого вообще не может быть в принципе. По природной норме, да? По природной норме. Но то, что сам с собой человек может сделать, так он может вообще, я не знаю, застрелиться. То есть можно, так как человеку дана свобода воли в своем состоянии, он может сколь угодно, любым образом, сколь угодно извращенным образом распорядиться с природной нормой. Он может вывернуть ее наизнанку вообще. И сказать, что мне никто не нужен, будучи человеком, который живет на планете, где 8 миллиардов людей. Это не запрещено. Вы можете играть в совершенно любую игру. Можете играть в то, что Земля плоская, что вы инопланетянин. Вообще в любую. Вот в какую угодно. Мальчик сегодня может сказать, что он девочка. Девочка может сказать, что он мальчик. Можно сказать, что деньги самое важное в жизни. Можно сказать, что деньги это ничто. То есть любой изврат, вообще любой, разрешен. Потому что у человека есть свобода воли. Но если мы говорим о том, что имела в виду природа, да, то есть если мы говорим о том, как бы я себя чувствовал, если бы я был в здоровом природном состоянии. Если бы у меня все вектора работали, кожный бы работал, анальный бы работал, оральный, мышечный, звуковой, зрительный. Ну вот как минимум, да, 6 стандартных векторов. Так это же вообще другое состояние. Это же вообще другое состояние, понимаете? Это человек, который, во-первых, он в потоке. Это не объект, это поток. Большинство людей сегодня воспринимают себя объектами через тело, да? Почему? Потому что они не чувствуют потока внутри себя, потока жизни. Это не объект, это поток. Это человек, который хочет трогать жизнь во всех смыслах. Он хочет общаться с мальчиками, с девочками, близких отношений, не близких отношений. Он открыт жизни, к любым переживаниям, приятным, неприятным, это вторично. Ему главное почувствовать, да? Ему главное прожить, пропустить через себя новый опыт, а не сидеть в своем маленьком вот этом закупоренном состоянии, в своем пузырике, где он варится в собственном компотике и никого туда не пускает, чтобы его лишний раз не растравмировали. Ну, то есть вообще здоровое состояние у шестивекторного человека, это же полет, понимаете? Это же полет, это любовь, это благодарность к жизни, это желание обмениваться с этим миром на всех уровнях, на всех каналах. Это большие цели, это желание зарабатывать деньги, это успех в зарабатывании денег. Это общение, где-то приятельское общение поверхностное, где-то глубокое, дружеское, в каждом свой вкус, потому что есть же все вектора. Вот что такое состоявшийся, реализованный шестивекторный человек. Вот природная норма, что имелось в виду, какая жизнь, да? Ну просто надо запариться, чтобы вот это вот начало разворачиваться, да? Все начинается с энергии внутри, ее надо найти, чтобы она побежала наружу. И тогда все свойства начинают расправляться, да? Вот если вы представите, что 6 векторов, это вот как будто один воздушный шарик, да? Но он в форме такого вот, не знаю, шестиголового змея Горыныча. И вот этот шарик подсдулся, и вот одна голова опустилась, да, вторая голова опустилась, этот вектор опустился, этот. И по мере того, как шарик сдувается, вот этот вот шар, шестиголовый змей Горыныч, да, эти головы сдуваются, он превращается во что-то бесформенное, неприятное.
Но если его начать надувать, да, этот шарик снова начать надувать, то есть если запустить в него энергию, то все головы начнут подниматься. То есть шарик начнет обретать ту форму, которую изначально имел. Для этого все, что надо сделать, это запустить поток жизни, да, то есть ощутить источник энергии у себя внутри, что делает вас живым, опереться на него, ну и, собственно, как бы научиться им управлять, да, и он постепенно начнет выходить наружу. Ну и что это? Вот такому человеку, да, здоровому, энергичному, сильному, успешному, он что, напишет, что он не хочет? Ни с кем общаться ему люди не нужны? Конечно, нет. Конечно, для него весь смысл будет в этом. Взаимодействовать с жизнью активно, трогать ее, наслаждаться ей. Потому что источником наслаждения сам для себя не должен являться ты. Это же духовный анонизм. Источником наслаждения должен являться внешний мир. Вот это есть природная норма, понимаете? Вот у нас для этого проект Универсум. Он постепенно работает с основными проблемами, которые мешают человеку с вот этим всем справляться и нащупать свою природную норму. Хотя норму вы можете нащупать на векторах. А вот как прийти в эту норму, это уже в универсуме. Напоминаю еще раз, у нас стартует мастер-группа по энергии. Последняя неделя, часы тикают уже. Кому интересно это, присоединяйтесь. Там самые глубокие, самые важные технологии управления собой. Только там, больше нигде.